далеких жарких краях, где зимуют перелетные птицы, почуяли гуси весну и затосковали по родной стороне. Ты грустишь, тоскуешь, гусь? У нас так тепло, хорошо. Эх, марабу ты, марабу, ученая птица, а того не знаешь, что края-то ваши теплые, да наша русская сторона намного ваше превосходнее. Так. Раз дядя Гуменник запел, в путь дорогу собирайся. Здрасте, гуси. Погостили на чужбине, пора и домой. Пора, ага. Разлотались, а может, вовсе и не пора. Ну, заворчал. А кто ж нас, братцы, в целости и сохранности доставит за 3-9 земель на родную Василисину заводь? Дядя Гуменник. Дядя Гуменник. Гуменник. Дядя Гуменник. Водил ты нас много лет, не путал звезд, в дороге не сбивался. Тебе и карты в руки. Добро, тетя Казарка. Поведу, если гуси так желают. Принимай карты. Будешь моим помощником. Дядя Гуми. Ну, в добрый час. За мной! Oh, no.
теперь спать. Побудка по солнышку. Скорей. Угу. Если через пески, степи лететь не побоитесь? Не побоимся, не побоимся. Да ты в своем ли уме, гусь ты лапчатый? Сколько лет другой дорогой летали, а тут на-ка, через пески, через степи. А вы и рады стараться. Выдержим. Да ты знаешь, гусенок ты эдакой, каково в песках? Как дыхнет жаром, как все кружит! Света белого не увидишь. Ну, напугал он вас. Прямо до смерти. Через горы, через степи полетим. Не боитесь? Не боимся, дядя Гумень. Выдержи! За мной! Новая дорога! Тетенька в тетеньку совпадает. Поворачивай!
Дядя Гуменник, куда нас занесло? Были здесь? Ага. А тут? А тут? Были. А потом что было? Море или не море? Море. А потом горы? Горы. О! А потом, а? Я ведь помню, степи были, пески, на этом самом месте. А сейчас? А сейчас-то где мы? Свет ясный. Выходит, дорогу потеряли. Как же мы теперь на Василисину заводь попадем? Дядя Гуменник. Я не знаю. Вот тебе и тютелька в тютельку. Непонятное дело. Дядя Гуменник, водил ты нас много лет. Спасибо. Да видно, вышел твой срок, отлетался. Пусть ведет твой помощник. Ладно, будь по-вашему. Но только вел я вас верно, и вы с моего курса не сбивайтесь. Куда еще сбиваться? И так уж спасибо тебе, не знаем, где мы. Становись на крыло! Со мной не пропадешь! Эх, кажись, из огня да в полымя. Река? Да не та. Дядя Гуменник, выручай! Ничего тютелька в тютельку не совпадает. Так и надо, так и надо. Вперед, наука, как меня не слушаться. Дядя Гуменник! Добраться. Срам. Быть этого не может, чтобы ты бы сбился. Может, карт у тебя не было? Были. Вот они, мои карты. Разве это карты? А что же это? Бумага.
кораблики. Постой, не хохочи, косач. Дело говори. Сейчас, сейчас. Эй, лапчатые почтенные, зря вы дядю Гуменника обидели. Ну как тут не ошибиться? Я сам здешних мест не узнаю. Я просто диву даюсь, как все здесь изменилось. Так выходит, я звезд не путал. Я с курса не сбивался. Выходит, не сбивался. Ты уж нас прости. Забирай-ка свою стаю. Полетим, посмотрим.